Итак, всем приветики, ребята. Вот купилась и велик. Украина. Хороший велосипед. Проехал уже, сейчас скажу, уже 9 километров проехал. Я поехал сегодня просто на маршрутке в Новониколаевку. николаевку 12 километров от нас. И сейчас еду на велике обратно. 3 километра осталось. В принципе, фигня осталась. Поехали. О, ребята, откуда я приехал. Вот там вот, за горами, я купил велик. Вот еду уже примерно минут 15, да может меньше даже. Вот оттуда я приехал. Это КПК, а вон дорога домой. Вот так вот. Удачи! Ребятки, так вот я въезжаю в город. Сейчас уже буду ехать в город. Вот заезжаю. Подъезжаю дорога. Вот так вот. Поехали. Вот, вот, такой у нас город. Ну, начало города. База. Семечки стоят. Тут у нас Питомник Вот так вот Покатушки пока покатушки. Вот вами покатушки, кто хотел. Кто-то меня поймет. Едет мой друг, мой друг со мной. Хороший велик. Уже, у, на, уже на нем накатано. Не, уже уже минимум на нем накатано 12 километров. Это одного Николаевка до моего города. А так, мужик сказал, что на нем ездил его дед. Потом поставил гараж и все. И забыли про велик. Он сказал, в гараже он стоял 5 лет. Вот так вот. что хороший велик. А Он вот так заезжаю уже в город. Люди на городе затрагиваются. Я на велике. Гасаю. гасаю. Вернее, не гасаю, я купил велики те. Гасаю. Гасю домой. Валю. Мне легко, в принципе, на нем ехать, не тяжело. Это самое главное. Даже я две горы. У нас же вверх нет Днепровска. Вот так вот. он же вверху находится вот такие вот дела тут там две горы, но на гору два раза надо ехать раз гора, потом опять спуск ну а потом спуск еще раз гора потом спуск ну гора, вот гору я сделал проехал и теперь спуск в город сам вот так вот сзади грузовичок едет аккуратно а -а -а. Камазик поехал. На заправочку заезжать. дорога вниз пошла. -опа. Я только протупил, я же знал, что я уже буду забирать его. Ну как знал? Если всем я говорил, если с ним все будет нормально, я его сразу заберу, ну на нем поеду обратно. Если нет, оставлю его там, он не придет его в понедельник. Ну я конечно затупил. Я не знаю, что я так затупил. Я же знал, что я буду на нем обратно ехать. И что я не взял с собой воду, это я, конечно, протупил. Это жестко я затупил вообще. Пить хочу, вообще, я не знаю. Сейчас думаю при этом буду пить, пить. Воду я, конечно, затупил. С водой, я уже в городе. Я заезжаю. Ого, велик разгоняется, разгоняется. Сейчас, все уже. Вот так вот. Хорош, велик, хорош. Сейчас еще к другу заеду, покажу ему. Велик. Вот так вот. У него тоже Украина, только красная. Да, вроде красные. А нет, не, не красный. Зеленый, о, зеленый у него глина. Заеду ему, покажу велик так вот. Все, вот и в городе. Такие дела. Одной вот рукой рулить вообще неудобно, могу упасть. Лучше не падать.